Здравствуйте, я Ильясевич Светлана Константиновна, врач-педиатр медицинского центра Кровира. И сегодня мы поговорим с вами о наиболее часто встречающихся ошибках родителей при лечении кашля. Самая главная ошибка – начинать лечить кашель, не выяснив его причину. Чаще всего у детей кашель встречается при вирусных инфекциях, и именно о них мы сегодня будем говорить. Большая ошибка родителей в том, что они думают, что лечение кашля – это давать лекарства. На самом деле при вирусных неосложненных инфекциях кашель может проходить сам, и лекарства давать вовсе не обязательно. Намного важнее ребенка поить, чем давать ему лекарства. Еще одной ошибкой родителей является то, что они боятся проветривать помещение, в котором находится ребенок. На самом деле делать это можно и нужно. При заболеваниях, сопровождающихся кашлем, для наших слизистых лучше более низкая температура, чем если будет в помещении душно. Еще одна ошибка, что родители боятся гулять с кашляющими детьми. На самом деле гулять можно при хорошем самочувствии и не пугаться, если после прогулки или во время прогулки ребенок немного чаще покашляет. Купаться с кашлем тоже можно, если у ребенка нет температуры и хорошее самочувствие. Иногда родители без назначения врача делают ингаляции со всевозможными средствами, что может привести к ухудшению состояния ребенка. Поэтому ингаляции должен назначать только врач. Если у вас возникли вопросы, пишите нам в комментариях. Всем здоровья!